Это может быть ваш коттедж на берегу моря в Крыму. Проект практически готов. Сдача в третьем квартале 2024 года. Премиум-класс в 500 метрах до моря. Уютная гавань, комфортной жизни и отдыха, где полный сервис под ключ. Все делают за вас. А вы занимаетесь делами или отдыхаете на бассейне у дома. Варианты отделки и стиля на выбор. Все просто. Пишите в комментариях плюс и получите подробную информацию. Я Василий Попов. У меня о недвижимости на юге России.